любит мотоциклы. И поэтому он катается на мотоциклах, а я на машине. И он совершенно не любит машины. Поэтому мы катаемся вдвоем. Я на машине, а он на мотоцикле. Где он? Где он? Где он? Где он? Где он? Нет, это не он. Это не он. Это не он. Он сзади. А еще у нас есть музыка. А это он. Это он.